Да, вот все, давай. Сейчас прочитаю два стихотворения, которые я сочинила с утра в день презентации моей книги. Разбудили, мне не спалось. И вот это сочинилось. Про путешествие в Москву и Подмосковье. Ну, вообще. Подмосковными дворами возвращалась я домой. Но не долго вечерами любовалась я Москвой. Но однажды заглянула я в Цветаевский музей, успокоилась, плакнула, стало сердце веселей. Я, конечно же, скучала по обхоженным местам. Абсолютно точно знала, место встречи будет там. И Москва-река встречала, и такой родной вокзал. 9 лет как не бывало, мир таким привычным стал. Я смотрю из электрички на пустеющий перрон, возвращаюсь по привычке, слыша колокольный звон. Это ты в Москву возвращаешься или к нам возвращаешься? Вот не знаю, вот возвращаюсь на вилку к Москву, да. Возвращаюсь куда-то, тут уже непонятно. Стих про возвращение. Про возвращение, да. Глобальное. Да. Глобальное возвращение, да, хорошее. На планету, наверное. Просто когда ездишь один раз 2010 год, а другой 2019 год, это вот... И те же самые места, это прям вообще восторг. Меняется? Восприятие другое у тебя, как будто тех же самых мест, восприятие другое все. Ну понятно. Вот. Еще стихотворение о том, как чудно ехать по России на поезде. Это прям вот тоже восторг. В тот же день. Чудно ехать по России. Меж берез бежит вагон. Кипяточек попросили, а кого-то клонит в сон. Мимо станции, вокзалы пролетают за окном. То ли быстро, то ли вяло, исчезая день за днем, растворяются в дороге твои страхи и мечты. Не беги, стирая ноги, не спастись от пустоты. Вот перронная остановка, забирая свой багаж, нужно выйти со сноровкой, будь то холод или пляж. Чудно ехать по России и в пути считать столбы. Остановку попросить бы и уйти искать грибы. О, про грибы! Да, про грибы. Да, да. Которые лесные. Михаил Летов. Ну да, это да. Ну и последнее стихотворение, которое сочинил буквально вчера. Опять про море. Ну так, конечно. Стаканчик кофе и вид на море, и слов неспешность в разговоре, крик чаек, волны, прибой и лето, купание в море и до рассвета, костры и песни, стихи и танцы. Когда желание совсем остаться, урыт и плещет, перекрывает. Я знаю, ветер волной играет. Когда диск солнца прибой укроет, утихнет ветер, исчезнет море. Но лишь открою я вновь страницы, ко мне слетятся большие птицы. Ах, где-то море, лишь ветер знает, но я с тобою во сне летаю. Ой, вообще красота! Да, да, большие птицы. Это я на стене у тебя видела этот стих. Да, большие-большие альбатросы. Большие чайки. Они очень большие.